Привет. Привет. Пообщаемся? Давай. Вы откуда? блогер? Ну, блогер, волонтер, не блогер. А, я из России. Я из Украины, Херсонская область. А вы из какого города? Я Серпухов. Серпухов это где? Московская область? Под, под Москву, mm, Понятно. Вы с какой цели вышли в летку? Да нет, просто. Ну как? Я не просто, я вышла целенаправленно пообщаться с россиянами. Ну, окей, на какую тему? Война, война, политика, ну, отношения. Да. Вопросы, там, я не знаю, ну что? Что, что вас интересует? Интересует отношение россиян к войне, в общем. Поддерживают они, не поддерживают. Да, да, поддерживают. Вы поддерживаете? Да. А что же вы так надо? Как как это бы не звучало печально? И а ваш бы... муж на Св? У меня друзья многие на а СВО, муж ваш? Да. Муж нет. Ну а если вы поддерживаете, почему мужа не отправляете? Ну потому что он умер. Но а ваш муж умер уже? Ну конечно. А, а друго... другого нету уже не нашли? Нет, ну не хочу. Ну... Но... Повезло ему, что он умер. Не на не на СВО умер? Нет, конечно. А но ну, ему повезло, что он не на СВО умер. Это страшная смерть на войне. Ну, конечно, страшная. Ну, никто с этим не То спорит. есть, вы поддерживаете убийство ваших друзей, да. правильно? Ну, почему нет? Потому... Моих друзей нет. Ну, но если вы друзья? поддерживаете СВО, вы автоматически поддерживаете убийство россиян. А это от этого никуда не избавиться, от этого никуда не уйти. Как это не уйти? Вы можете выйти с, с, как? из Украины. Объясни, объясните, пожалуйста, как это можно вообще сделать, чтобы, ну, допустим, кого-то убивали, а вот наших не убивали. Я вам расскажу сейчас, как это сделать правильно. А, ну, а, ну. ну, значит, смотрите. Российская Федерация объявляет о том, что специальная военная Федерация операция операция достигла успеха и больше вашим солдатам и вашим мужьям, сыновьям и друзьям нечего делать на территории Украины. И российская... можно я закончу я закончу. Да да да. И российская Федерация спокойненько договаривается от обы э, как это у вас называется от жести доброй воли жести доброй моли выводе войск как хотите так это и называйте забираете своих всех военных домой и оставляете Украину в спокойствии и никто больше не воюет не умирает как это было до четырнадцатого года до 14-го? вот именно до четырнадцатого как до четырнадцатого года и было да до 14 uh -huh. Но в 14 году уже... А в 14 году Россия нарушила договор о дружбе и сотрудничестве. Россия, Будапештский мир. Можно Россия, я... Подождите, женщина, Россия, не кричите. Вы... У вас же... Нет, я, я, не кричу. У вас же внутри... Внутренний конфликт был с Донецкой, с Луганской Ни в коем случае. Она не, не Либо, вы не, вы, либо вы не в курсе, либо вы врете мне. Вот если да чай... скирали я... Ну должна врать. Так не меня. нервничай, мы с вами нормально общаемся. Да я нормально общаюсь. Да скирали мне врать. -то. Смотрите. Если 13 значит часов, вы не в курсе. Объясните мне, пожалуйста. Объясните, простите. И объясните мне, пожалуйста, когда вступила Луганская, Донецкая народная республика в состав Российской Федерации? В каком году? Причем здесь 2014 год и Россия, вы что-то прям замахнулись, прям капец. Можно ответить? Да. да. А, в 20 числах, февраля 2014 года российский спецназ mm -hmm. а, захватил Крым, российские военные. Да, Путин Ой, в этом... Да? Путин в этом... Нет, я закончу. Крым это Украина. Крым, Крым это Украина. Крым а после... это Россия изначально, блин. Нет, Крым ну, это Украина, подарили, вы признали границу. Подарили вам, вам ее пропили, блядь, Ельцин пропил. Не-не, это уже другой вопрос. Володя, Володя, наш родимый, святой Володя нам вернул. Ну. Я сейчас послушайте, про Донецк и Луганск. Послушайте, я говорю, про, вам... я говорю об нападении России на Украину, об агрессии России против Украины. Она началась с февраля месяца 2014 года когда ваш Владимир Васильевич объявил, э, э, сам признался о том, что ваши военнослужащие блокировали украинские войска, расквартированные в Крыму. Ваш спецназ захватил парламент Крыма. Я только что это... <соценно> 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 Давай это еще одну пошукаем. Он и мать его <соценно> уковылупала. Что наш Владимир Васильевич объявил? Принял назад, вернул. Я трошечки цей. Что там чуть-чуть, что? То я не до вас. То я не с вами говорю. Не понял. Не со мной. Ну ладно. А вы где живете? Украина, Харсонская область. Ух ты. Север, юг. Что-что? Ну, области север, юг, там, Снегиревка, что у вас там? Недалеко, недалеко від э, Херсон. Снегиревки. Ну сколько это? Ближе к Николаеву? Ближе или к Николаеву. Или к Асканиновой. Ближе к Николаеву. Ближе к Николаеву. О, Николаев хорошее такое местечко. Я там даже был. Прикольно. В Николаеве или да. в Миколаевской На... области? Ну, в Снегиревке был, в Баштанке был. Э, в Николаеве был, жил на улице Бузника и на улице генерала Кропоткина. Нет. Прикольно. Кропоткин, да, по-моему, Кропоткина. Классно. Угу. А Пр... там вы все переименовали. Прошу что вы спилкуетесь за по... Больные вы все там вас все переименовывали. Прошу вы спилкуетесь? Я... А вот давайте про Николаев говорим. Вот три завода. Вы знаете, мои родственники там на океане работали. Ни хера ничего не делают. Последние 30 лет. Точнее, не 30 лет, сейчас вам скажу. В 2012 или в 2013 году сварили последние баржи. <laughs> и в Голландии их утащили. Чего же вы за 30 лет ни хера там жопу не подняли ничего не сделали, а? Не знаю. В Николаевской области? Не, не У вас знаю. же три завода достались от Советского Союза. Тем более Заря двигатели делал. То есть там все было построено и сделано, как кластер судостроения. Чего же вы жопу не подняли ничего не сделали? Не знаю. А вам какая разница? Ой, Вам яка То есть лишили А вы богато сделали? Работы, а вы много сделали в России? Людей. Вы можете, вы можете рассказать, что вы в России много сделали? Вы лишили людей. Вы можете рассказать, что вы в России богато сделали? Вы, да. Да, да, да. Расскажите, пожалуйста, четвертая экономика мира, я ваш вас Что вы сделали да, в России? Да, да, все у нас прекрасно. Да что прекрасно? Не, конкретно расскажи, что прекрасно. Он Путин ездив куда там на, бля, пусть. От залупінь російські 20 років тому чи 15 положили рейси мали, мали проводити железну дорогу. До цього часу там нічого немає. Це що ви зробили? Дивіться. Скільки регіонів в Росії не газифіковано? Скільки населених пунктів не газифіковано? Скільки регіонів в Росії не мають железної дороги вообще ніякої? Розкажіть мені, будь ласка, а ви думаєте про Україну і про Ніколаїв, і про заводи? Я там був. Я там... Так що ви в Росії не їздили, не дивилися, що в Росії відбувається. Я в Росії хожу везде, очень много. Чого ви не їздите, не дивитеся на ті регіони, які не мають, наприклад, прикладу, дороги? Чому ви не займаєтеся цим? Зачем нам строїть железну дорогі? За в ви лізете в Україну? там... Як ще раз, вигадна, Росія велика країна. І сполучення Железна дорога найдешевше сполучення. Ні, вигодна лажити. Якщо Путін приїхав і поклав поставив монумент і сказав ось тут буде железна дорога, а через два місяці розтаскали ти рельси і люди, і ніхто нічого там не зробив, то значить мало бути вигодно, якщо Путін сам приїжджав і ніхрена не зробив. Де це було? Ораз вам розказує. ще казую пастрою розкажи. Розкажи, які підприємства зараз Розвиваю. розвиваються, в якому стані зараз ваш автоваз, чи як воно називається? Автоваз? В якому стані да. авто зараз ваш? В якому прекрасно. Яком ти... Розкажи ага, конкретно. Ти... ти за Миколаїв мені розказуєш про баржу утащили. Ох, баржу утащили. Розкажи мені про стан автовазу. Больше нічого не робиться. Скажи, будь ласка, про стан автовазу. Железна дорога, ти мені нічого не кажеш. Та що Росія не гасифікована повністю, ти нічого не кажеш. Ти нічого не кажеш. Розкажи мені, будь ласка, про стан автовазу. Давайте. Вам Давай. про что, про железную дорогу или про автоваз? Давай про железную дорогу, про автоваз, что ты хочешь, выбирай. Вот железная дорога, значит развивается бурно, идет строительство двухэтажных вагонов пассажирских. У вас есть двухэтажные вагоны? Я тебя пытаю. У вас сколько регионов в России не имеют железной дороги? Я слухаю, я тобі задаю питання скільки регіонів Російської Федерації не мають желізної дороги? Скільки? Скільки? Ти не в курсі, бачиш, ти не цікавишся. Ти цікавишся Миколаєвом, Валенок. Ти цікавишся Україною Миколаєвом. Ти цікавишся Україною, економіка якої в рази менша вашої? Ви живете на нафті і на Газі, а у вас багато регіонів взагалі не мають сполучення, желізного, желізнодорожного. Про що ти мені говориш? У вас чому вся Росія не, заг... не газифікована? Чому Росія не газифікована? Якому стані Автобаз зараз? Чому нефть? Ви в курсі? Чому Ви... ключова ставка? Ви в Яка ключова ставка зараз в Росії, розкажіть? Які Ви... підприємства російські Нові відкрилися? Ви Розкажи, звук які підприємства відкрилися нові з такою ключовою ставкою? Ви Який дохід віде? вони приносять в Російську Ви Федерацію? Звук? Ні, я слухаю тебе, кажи. Ви звук мені я слухаю. Ти мені не про продав... двохетажні вагони. Я тебе конкретно запитала. Скільки регіонів Росії не мають желізнодорожнього сполучення? І чому? Слухаю. Кажи. Давай, Николаевин был в Снегоревке. Вы выключили мне звук, правильно? Я слуху, я что и сказала, тебе три раза я сказала. сказал, Вы выключили мне звук, я все понял. Удачи вам, лечитесь. А, все, трав... обесрався. За Николаев он знает. Николаев, Николаев, я все знаю. Заводы построили одну баржу. Бо нічого не сделали. Ой, Боже, як как страшно! Какой ужас? Да, Може, не, можете... не треба було вам вмішуватись в Україну, викупляти наші заводи і підприємства і, занеп... і робити їх занепадаючими? Може, цього не треба було робити? Не давайте дорогу москалям в вашу хату, бо її знищить. Воно зацвітає, згниє і зруйнується. Двохповерхові не ви... строїть. <ріст> ну, реально, вони він про Миколаїв знає. Він про Миколаїв знає. А про Росію ні. Автобус, каже, в хорошому стані, в порядку, Серйозно? Серйозно?